Я истинного, истинно седого, не испытала моря. Не пришлось. Мне только самый край его подола концами пальцев тронуть довелось. Но с маяком, холодновато грустным, я, как прямой преемственник морей, беседую. Да, да, я говорю с ним от имени спасенных кораблей. Спасибо, друг, что бурными ночами стоишь один с испариной на лбу. И как локтями, крепкими лучами расталкиваешь темень, как толпу. За то, что в час, когда приносит море к твоим ногам случайные дары, то рыбку в блеске мокром мишуры, то водоросли с длинной бахромою, то рыжий от воды матросский нож, то целый город раковин порожных, волнисто-нежных, точно крем пирожных, то панцирь краба, ты их не берешь. Напрасно кто-то с мыслью воровскою, петляющий по берегу в ночи, хотел бы твой огонь, как рот рукою, зажать и крикнуть «Хватит!» Замолчи. Ты говоришь огнем настолько внятно, что в мокрой тьме прерывистой дали увидят и услышат, и превратно тебя не истолкуют корабли.